Сегодня я привезла вот этот пейзаж. Была идея вообще сделать серию этих картин. Такой район красных домов. Это акрил, и сверху это сделано еще масляной пастелью. То есть здесь техника сложная, это смешанная техника. Я ее активно внедряю сейчас в свои работы, потому что она дает очень интересную фактуру и тоже своеобразную такую живость в работе. Писала весной, когда землю оплетают вот эти вот солнечные тени, из теней возникают деревья, у которых тоже есть какое-то свое сплетение интересное. И красный яркий цвет домов, оживляющий этот пейзаж, то есть животворящий красный. Ну вот есть еще такие уголочки в нашей Перми. Стиль у художника придумывает искусствовед. Мы видим яблоко, это яблоко. Реализм. Просто рисовать пейзажик с морем, ну, для меня это неинтересно. Вот. Мне надо, чтобы это море было какое-то необычное, красивое, там, а может быть даже не совсем красивое, но что-то в этой работе должно привлекать. То есть, например, вот как в Балаклаве, там привлекает именно вот это движение воды. Движение воды, акварельный город, который вырастает из этого. В любом случае это реализм, но реализм не прямой. Мне хочется все-таки сейчас делать это через цвет, через компоновку интересную. Меня это сейчас очень привлекает. Спасибо большое.